Ебаный брат. Маруся живая? Боже мой. Поехали, пацаны. Большинство... Ох! Ой-ой-ой! И чего у него с тормозами? Алло. Алло. А это кто? Только тогда, когда становишься... Неужели не видишь, что он поворачивает? Сам себе зашел. Он свидетельствует, а они ему за это там делают его свидетелем. Там идут навстречу, там небольшой срок только за бродяжничество. Блядь. Браво, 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 сдавай аккуратно, только стой. Молодец. Умничка. Все, спокойно, спокойно. Молодец.
Давай, пятерочка, вези в черем. Блядь. Выбегаем, и все, и чувак, блядь. Ебать, вот эта фура может согнуть нахуй. Ёб твою мать. Он даже не заметил тебя, не заметил. Это пиздец. Ты же видел нахуй. Уебай. Она вот может лечить, ну, как бы это... Ух ты! Прямо на моих глазах авария, такая конкретная вообще. Решение маневра. Дурак ебаный. А куда эту лицензию? А? А куда ее надо лицензию? Ну это надо Блять, ну вы чего?
Ну, а что? Уже полгода дают на приватизацию тем, кто не приватизировал. Кто это? Кто это? Там Во! впереди, Во! вон, блядь. Ой, бляха! Куда гнал, блядь? Ой-ой-ойшки! Он же тормозил! О, подожди! А які? Вон, черный! Он виноват. Черный! Он же летел откуда? Оттуда он летел! Ебать. Да ёб твою мать! Блядь! Бля, поместился, ёбаный ты в рот.